Кашляешь, не знаешь, как убрать этот надоедливый кашель? Сейчас я тебе расскажу один очень действующий, эффективный метод. Возьми редьку, помой ее и срежь верхушечку от нее. Вот таким способом. Сделай углубление вовнутрь плода, но не пробивай ее насквозь. Выли 2 столовые ложечки меда вот так до верха, но ни в коем случае не добавляй верхушечка, чтобы осталась пустая, чтобы было куда сок выделить редьки. Накрой редьку верхушечкой, поставь в стакан и оставь на 8-12 часов при комнатной температуре. Сок, который здесь образуется, применять по чайной ложечке 3 раза в день. Это смягчит и успокоит ваше горлышко и разжижет всю мокроту. Кашлять больше не будете. Детям и взрослым подходит этот рецепт. Бери в сохранение, пользуйся, не кашляй, не болей. Кашляешь, не знаешь, как убрать этот